Вот это я сегодня, 22 июля, сходила в заповедник. Как я доперла, сама не знаю. Грозди с рыжиками. Черные грозди. Урожай хороший. Уже уходила из лесу, поэтому поздно, уже 5-й час был, поэтому несколько штук не обрезанные. Дубовички не успевала. Думаю, лучше уходить. Маслята сколько. Сыроежки, маслята. Это в углу маховички, зонтики. Даже этот шампиньон вот есть лесной. В общем, работаем у меня сегодня. Непочатый край.